озеро. Тут караси водятся. И смотрите, что хочу показать вам. Трудяги там работают. Да бобры осину долбят. Такие стружки там. Ох, как грызут. Надолго им хватит этой работы. Осина толстая, высокая. Мощная осина там. Не знаю, когда они вылазят из норы. Не знаю, где они живут. Но я с лодки там замечал. Сейчас я там пройду, может покажу, как они спускаются на речку, выходят, тропинку. Сейчас дойдем до этого. Ни одна штука, наверное, тут живет. Самих пока не видел. Весной дыри не хочу, а сейчас они хитрые. В норах сидят днем, наверное. По этому берегу ребята тоже грызут. Немножко уже осталось у них. Вон, как изгрызли все. Такое огромное дерево. И им удастся это свалить, потому что наклонено на озеро. Это 100 пудов сейчас хорошенько оно пойдет. И вторые тоже грызут. Вот, свежие. Сегодня ночью еще, наверное, они грызли, тут работали. Это береза чуть-чуть помешает. Березу тоже там изгрызли немножко. Ну, береза, вдоль берега, наверное, упадет. Это осина. Тоже осину грызут. Здесь осину. Вон тоже свежие. Короче, 3 дерева валят. Там с другого берега там тоже видно изгрызли. Но хана этому озеру, короче, получается. Столько осины они навалят туда. Все, сетки туда не закинешь. Если не ошибаюсь, где-то тут должна быть тропинка ихняя. При желании капканом запросто их можно поймать. Я думаю, где они осину грызут. Если там капканы поставить, попадут они. Возиться лень. Да, и уже охоту закрываем. Скоро домой поедем. Вот они. Вот ихняя тропа. Туда-сюда и что-то таскают. Вот здесь они спускаются. Много натоптали уже. Но если здесь капкан поставить, вот тут, на бугорке, сразу попадет. Или вон туда, на спуске, вот, где заходят в воду. Тоже, думаю, моментально попадут. Есть возможность поймать их, есть. Но не в этом году. Капканом я, нет, возиться не буду. Вот еще, оказывается, тоже тропинка. Но тут, видимо, всю ночь они, вон, вот тропа идет. Все ясно, понятно. Вот то самое место, ребята, я на лодке поднимался, вот тут.
Здесь как будто что-то мелькнуло. И сейчас я следов особо не вижу никаких. Может там подальше как-то. Сейчас я подстрелил рябчика, а тут лось был. Ломанулся он, короче, хрен его знает куда-то туда. Такой хруст, грохот был. Но это от моего выстрела он газанул. И даже нет никакого подозрения, что может быть тут лось. Никакого зачеса, ничего. Туда даже я не заходил. А интересно, мне просто хочется туда зайти, посмотреть, где он, откуда он рванул. Тоже след. Вообще так было. Ну там, я только слышал, как он грохотом шел, уходил. Блин, такие завалены там подсады. Сейчас мне интересно, схожу все-таки надо. Вот тут кормился. Не так свежие они. Не свежие. А свежих я не вижу вообще. Вон там тоже. Там вообще непроходимо. Вон там кормился. А свежих затесов вообще нету. Я удивляюсь. Или проходной лось был. Воняет, вот тут запах лося даже. Следы. Смотрите, где он живет. Вот райский уголок для них. Непроходимая чаща для человека, а для них спасение. Не скажу, что он тут несколько дней жил. Если может там где-то еще. Просто интересно. Точнее узнать повадки его. Где, как, что. Разные случаи. Разные моменты бывают. Вот. Холодный. Холодный, но свежий сегодняшний. Вот. Ну, где-то он тут, видимо, был. Я стрелял где-то там. И ломанулся. Вот еще. Это уже поменьше. Значит, теленком. 2 штуки тут было. Так, 2 штуки. Теленок с коровой. Это крупные. Смотрите, обзор какой для стрельбы. Никакого, если что. Кому интересно, кто хочет охотиться на лося. Они в таких местах. Вот еще. Уже холодно, не свежно. И не уже остыл. Вот нафиг сюда я залез.
Вообще непонятно, чем они питаются. Могут питаться пихтой, но явно не корой дерева. Потому что только в 2 местах зачесы, и то не свежие. Или может только что пришли они на это место. Вот лежанка. Тут лежал один. О. Где-то должно быть еще второй. Вон вторая лежанка. Вон вторая лежанка. 2 штуки их тут было. Так. Да. Теленок с коровой тут были. Но сейчас они ломанулись. Не знаю, сколько будут идти. Но это от выстрела они ломанулись. Я из мелкашки выстрелил разок. Так. Рябчика добыл. И вот от этого выстрела грохот я и услышал. А получается примерно я где-то там был. Они вот тут, наверное, лежали. Тут лежали. Строго на юг ломанулись. Нам совсем в противоположном направлении надо идти. Не знаю, перейти здесь возможно, нет. Короче, я буду здесь переходить. Очередное чаепитие, ребят. Пью с конфетами, как обычно. Фу. Вспотел. Пока бродил там. Честное слово, интересно. И для меня загадкой остался вот так. Чем там питались лоси? Или пришлые? Или фиг знает, чем питаются. Помнят черный. Это говорит о том, что они питаются черемухой. Короче, черемухой. Когда рябину они кушают, у них чуть-чуть зеленоватый цвет. Это вообще черный. Больше пока ничего не видел. И рябчиков ничего. Самое основное, вот смотрите, какая чаша. Я прошел. А там скоро уже не осталось, наверное, так, ну, километров 250. И начинается моя тропинка там начинается возле реки. Там у меня все вычищено. Мне идти будет легче. Зачесы, тропинка вычищена. Ой, чай вылил, блин, с термоса. Упал термос. Прокинулся, или как правильно еще. Какая здоровая береза он. Сколько дров. Полкуба дров. С одного дерева. Очень высокая. Длинная. Вот так я отдыхаю. Тайга потихоньку начала гудеть. Слышно? Гудит. Вот знаете, вот сейчас прикиньте сами. Если все серии посмотрели, сколько я километров прошел за эту неделю.
скажем, каждый день в среднем по 15 километров. Ну, умножьте на сколько дней уже я тут, 7 дней. Вот. И за такое количество километров в нашей тайге вот встретились первый раз лоси. Это говорит о том, что их вообще мало. Практически нет. Ну вот еще один день, там 2 оленя я видел. Летних следов много. Вот я иду, там рассказываю, показываю, вот след, вот след, вот след. Но эти единичные экземплярчики, животные, лоси и олени, за лето так столько километров тоже проходят. От комаров, от всего этого, от овода, от мошкары. Они все время идут, идут, идут. А по количеству-то, оказывается, вообще их мало. Вот с собаками я каждый день ходил. Ни разу ни тулан, ни айда не залает, не поднимет нигде. Вот сегодня желательно надо было бы здесь тулан, чтобы был. Потому что фиг знает, может и отработал бы. Просто для меня это интересно. По боровой он нифига не хочет. А по зверю, может быть, отработал. Ну, и для интереса. Все равно они бы убежали, но интересно было бы мне узнать вот этот. Сработал бы тулан. Это 100% живая цель. Живые лоси были. И от меня от силы 100 метров буквально лежали. Когда я выстрелил в рябчика, но от этого и они шуганулись. А если бы я не стрелял, как они лежали, так и остались лежать. Я бы их не заметил. Никакой смертный там не мог бы заметить их. В расстоянии 100 метров. Если в расстоянии, скажем, 30 метров, каким-то, может быть, еще углом, под каким-то между ветками, может, еще заметишь зверя. Один раз тоже, короче, снег был, первый снег. И вот где-то там даже, за озером, я шел. И вдруг вот случайно, одним глазом, увидел на снегу коричневый бугорок. Что это может быть? Рыжеватый такой даже. Не коричневый, а рыжеватый. И так смотрел. Потом в оптический прицел смотрел. В оптический прицел смотрю, не шевелится, лежит что-то коричневое еще. Никак не мог понять, что это может быть лось. Короче, я обошел это озеро, ну так, спокойно, не спеша тоже. Действительно, оказывается, там лежали лоси. И их было 3 штуки. Один крупный и 2 этих. Ну, вот, скажем, с весны до осени, вот, года еще нету. Буквально вот за озером. А вот не шевелится так. Может, ты пройдешь мимо, они так лежат. Может, ты сколько раз проходишь, когда без собаки, да, и собаки могут не заметить пройти. Таких животных. Такие случаи тоже бывают.
Короче, эти лоси убежали. Между прочим, осень была. Так что осень не охота, а по рябчику я ходил. Но уже снег был. Быстро одним махом навалило, чуть до колен не доходит. Очень много снега и не растаяло. Вот примерно в это время. Это года лет 5 назад, наверное, это было. Примерно так. Ну, я рассказываю из своей жизни, вот что вот было, вот, скажем, вот, встречи какие. Вот мне бы сегодня тоже одним глазком их увидеть было бы. И я бы начал в будущем году рассказывать, что вот в прошлом году я видел лосей. А мне вот, я вот буду в будущем году я буду рассказывать, ну, слышал лосины и как ушли, и все. Это как-то неинтересно. А когда ты видишь, хоть и убегают, но все равно ты уже будешь рассказывать, вот видел лосей. И думаю, весь вечер у меня сегодня тема будет лось. Вот когда моторка у меня сломалась, все время мотор. В глухаря не попал, вот глухаря не попал, тема тоже. А сегодня вот сейчас в голове только этот лось, почему я не увидел, почему там туда-сюда, вот почему так все произошло. Ну, чай закончился. Вот так. Ладно, отдохнули. Сейчас полегче будет идти. Там вроде как рябчик тоже раньше были. Может, встретим еще их. А здесь пока тишина. Да, я сейчас не стараюсь как-то свистеть, потому что они на свист не подлетают. А вот когда ты идешь, и они от тебя взлетают, и они, бывает, недалеко садятся и под выстрел попадают. А когда ты свистишь, они не подлетают и настораживаются. А сейчас потихоньку иду, вот, и вот сейчас вот, которого последнего, ну, я не снимал. Как-то далековато было, и в кадр как-то особо и не попадал. И он тоже от меня взлетел, подсел, я его шлепнул. И вот так, я думаю, лучше будет идти без свиста. Может, где-то, если на другом берегу будут рябчики, я буду подсвистывать. А так буду идти. Сегодня еще надо мне все вещи собрать. И завтра уже будем возвращаться домой. Так. Главное, дождя, чтобы не было. И все будет окей. Привет, бездельники. А? Выспались? Выспались, бездельники? Да ладно. Вот так. И наш поход закончился тоже. Сейчас отпущу вас. Погуляйте. Да. Айда довольные. Довольные. А? Айда. Сейчас погуляйте. Ребят, уже вечереет. 3:30 сейчас. По-быстрому я буду готовить дрова. Сейчас были на рыбалке. Вот такие щуки поймал. 4 штуки тут их. Стандарт. Хариуза в этом году в нашей реке нету. Не ловится нифига. А вот щуки попадают.
Уже она здесь я только поймал за этот сезон. Столько обычно столько не попадает. Тулан, успой. Короче, вместе с собаками ходили. И сколько рябчиков еще видел. Вот сейчас перелетали речку, ну, когда я на моторке ходил. А вот пешком шел, нифига. Они прячутся, они на высоких деревьях, видимо, почки там, кормятся почкой, и их не замечаешь, проходишь, может, над головой сидят и мимолетом. Ну, сегодня это последний вечер, получается, я завтра возвращаюсь домой. Я так решил. Все, хватит. Вполне достаточно. Наохотились, отдохнули. Все, наверное, сейчас я пока не скимнело, быстро сделаю свои дела. Тулан нельзя. Грызет.